по совету подписчиков или просто человека, который смотрел мой канал. Значит, он посоветовал, чтобы снять и не снимать генератор, выкрутить шпильки. Значит, что я имею в себя по поводу шпилек? Я хочу сказать, что я взял ключик и головочку, начал крутить шпильку, и она пошла, ну, очень легко. То есть, может быть, подсос воздуха в третий цилиндр, пропуски зажигания с подсосом воздуха, то, что не затянут был впускной коллектор. Хотя, ну, это просто предположение, фантазия. Ну, одна шпилька пошла, это очень хорошо. Так, значит, под крышкой клапанов, под клапанной крышкой вот этой черной, вот крепление, и вот крепление. Видите, я уже выкрутил эти шпильки. Там идет шпилька с гайкой. Вот, и на топливной рампе я решил все-таки ее открутить. Раз, два, три. Четвертый еще не достал, вон он был достал. Ее чуть-чуть она, после того, как я открутил все эти крепления, стала двигаться. То есть я рискну ее достать. Чтобы достать коллектор, придется это делать, не снимая генератор, ремень. Заодно посмотрю, в каком состоянии форсунки, если это можно сделать. Так, почитал я, значит, что форсунка, топливная рамка и форсунки стоят на герметике, вырывать не надо, можно оставить там. Значит, что мы делаем? Она должна выйти с форсунками. Для этого в крайних вот этих, в крайних нарезана резьба. Вон она, в крайних креплениях топливной ряки нарезана резьба. Вот здесь, как вы видите, гладкая. Для чего резьба? Туда вставляется съемник К6230, там или какой-то там написанный в книжке, и им выворачивается. Руками не рвется. У нас его нет, но на драйве я почитал, у меня его нет, на драйве почитал, что надо вставить туда кусочки гвоздей, обрезать 4 сантиметра и вот такими болтами приблизительно их давить. Значит, я взял, купил такие два, обрежу по 4 кусочка, вставлю туда, ну тоньше, чтобы были, чем резьба 6-я, взял М5. Гладенькая возьму, обрежу, ставлю туда и попробую сорвать топливную рейку. 2 штучки подготовил, обрезал, а вот что-то вот эти болты не идут туда в резьбу. Похоже, что нужно только спец. Вот, типа как генератора пишет, потому что очень мелкая резьба. Вот смотри. Отличается резьба или нет? Возможно, мелкая резьба. Но это просто рампа топливная держит. А это обычные метрические. Немножко подходит туда. Надо будет что-то думать. Когда тут достал болт генератора и вот этот болт.
Значит, сравнил рельсы. Они практически идентичны. После этого более ровно поставил этот болт. И как видите, он заходит. Просто нужно найти положение, в котором он вкручивается. Закручивается нормально. Не на 3 витка, а гораздо больше. Возможно, первые какие-то вот эти грубые утираются, а потом идет нормально. Сейчас будем пробовать. Я их туда закинул. Вот, возможно, они сейчас, возможно, они чуть-чуть коротковаты, не могу посветить нормально. Вон они, видите, там, вон она отражает свет сильный. Так. Ну, буду пробовать. Нет, буду что-то еще подставлять. Все, докрутил до упора, руками закрутил. Вот и вот. Взял на 13 головочку с трещоткой. Не то, что-то я короткий. Так, попробую выкрутить. Возможно, я короткую сделал. Надо где-то 4,5 делать. Сейчас поеду делать еще такие винты. Искать подлиннее. Поставил болты готовые. Это интересно, что будет за звуки. Этот не докрутил еще до упора. Что будет происходить сейчас с нашей речкой? Что придумал General Motors? Так. Все, что ли? Давай с этой стороны. Это был звук такой, хруст. Не такой, как трещоточный. Такой трым. И все. Ну, по визуально я вижу, что она выходит. Выходит, поднимается наверх. Давайте равномерно. То есть она движется вверх. Все. Так, ну, видите там, насколько, сейчас фонаричек возьму, насколько там отошла речка. Так, как же заснять? Да. Сейчас. Вон оно видно, что она отошла. Так, а здесь и здесь отошла. Сейчас будем. И форсунки отошли. Форсуночки. Видно. Камера. Вроде бы отошли. Так. Вот. В общем, сейчас будем доставать ее. Пробовать рукой. Вообще легко и непринужденно она вышла. Она вышла, ребят. Вот она шатается свободно. Сейчас я ее достану. Так, вот в этом месте, видите, вон там надставочка. Она стоит, не знаю, застряла, не застряла. Вот в том месте. Я бы сказал, надо делать где-то около 5 сантиметров. 4 мало, где-то 5 сантиметров. И здесь. То есть
Сейчас она выйдет. На стачке попробую оттуда достать. Так, вот я их достал магнитиком оттуда. Но вот это опасно. То, что опасно, что я их разделил. Ну, потому что не выпилил сразу и бросил, и их не хватило. Потому что маленькие могут упасть, и это было заметно, в колодец, в цилиндр обрезочки. Это вообще опасно. Поэтому вот такой длины можно делать спокойно. Сейчас я вам покажу, сколько это в сантиметрах. Сейчас мне нужен только штангель циркуль. Вон он. Так, сейчас покажу. Так, вот это у меня стоит 4. Вот. Ну, давайте сделаем сейчас длину. Так. Вот я сделал 5. То есть 5 сантиметров. М5 болтик был обрезанный и вставленный. Вот 5 сантиметров самое то. М5 болтик. Целый только обрезайте. Берите длину такой. Вставляйте, и оно там все хорошо становится. Так, сейчас покажу. Чуть-чуть следы вон там есть. Так, вон она. Вон она. Свет все портит. В общем, там есть место, в которое оно попадает. Топливная рампа снята. Здесь есть один недостаток. Корпус треснет, не знаю. Это плохо, хорошо. Форсунки. Так, получится ли от одной рукой вытащить его теперь? Так, практически он вышел. Значит, ай, это плохо. Еще раз. Уходи. Так. Вот он, мой дружочек. И вот трубочка. Вот трубочка. Пока не хочет. Так. Как видите, не возвращается. Не возвращается назад. Значит, надо проверять и моторчик, и все остальное. Вот я отодвинул, она застряет. Ну, во всяком случае, я его снял. Это все надо попылесосить и помыть. И вообще на сегодня хорош. Итак, клапана. Вот такой имеет шикарный вид. Ну, вот смотрите на примере вот этом. Нагар там очень отлично видно. И здесь, и здесь, и здесь. Планочка, да? Берем
Отводим. И как видите, она не возвращается, она клинит. Значит, где-то происходит клин от масляного нагара или в двигателе. Надо будет разбираться сейчас. Она должна возвращаться назад. Она не возвращается. Где-то заклинивает либо двигатель, либо заслонки. Я не могу ждать. Мы ждем, и ты должен ждать. Я пойду один. И умрешь. И умру.